бабуля, жизнь скосившая сыновью. Жгучей болью захлестнула мать. Некого с надеждой и любовью ей теперь под кров свой ожидать. От глухих рыданий обессиля задремала и приснилась ей, будто бы она сама Россия, мать 100 миллионов сыновей. Будто вихрем в поле опаленный, где последний догорает бой, кличет, называя поименно сыновей, что не придут домой, бесконечно храбрых и красивых, жизнь отдавших, чтоб жила она, никогда их не забыть России, как морей не вычерпать до дна. Снег дымился, он пропитан кровью. Среди убитых тихо мать идет и суровой, терпеливой скорбью в изголовье вечность им кладет. А в душе не иссякает сила и летит грядущий перед ней, потому что ведь она Россия, мать 100 миллионов сыновей.